Сегодня у нас с вами будет настоящая война на водных пистолетах, а дальше мы покажем, как наши собаки умеют делать различные трюки. Сейчас мы будем прятать вкусняшку, а наш собак будет... Hello. Прячем вкусняшки в дерево. Cool. Ищи вкусняшку. Ой, молодец. Cool. Так, а сейчас Кристина у нас спряталась вот за этим деревом, и пес ее найдет. Okay. Бакс, ищи Кристину. Hello. Молодец! У нас папа с Кристиной спрятались, а пес найдет. Давай, ищи папу и Кристину. Как-то он быстро вас нашел, я считаю. Суть войнушки в том, что мы будем играть против друг друга. Вот такими вот у нас пистолетами щитом. А суть игры в том, что на ком больше останется воды после данной войнушки, тот и проиграл. Окей. Победителю достанется шанс выбрать следующий сюжет для видео. Сейчас у нас будет ровно минута на то, чтобы мама Таня спрятала это оружие. Кто какое найдет, тот с таким будет и воевать. Уходите, отворачивайтесь, не подглядывайте. Я спрячу ваше оружие. На старт. Внимание, марш! Сдаюсь. Я сдаюсь. Поэтому в следующем ролике вы увидите сюжет, который придумает для вас мисс Крис сама лично. Скорых встреч. Всем пока-пока и до встречи в новом видео. Пока.